Багатьох слов'янців пенсійного віку цікавить із 1 травня різниця, що з'явилася у пенсіях людей. Самотужки різниці між своїм трудовим стажем та загальними сумами нарахувань пенсіонери не побачили, тому звернулися за роз'ясненнями. Причина криється у процесі індексації: механізмі підвищення доходів населення, який частково або повністю покриває здорожчання цін. Документ, що регламентує проведення індексації, це постанова Кабміну від 2003 року та закон України про індексацію. С 1 мая некоторые пенсионеры, получившие пенсии, увидели, что их пенсия увеличилась на 28 гривен. В связи с чем это связано? Что с 1 мая пошла индексация пенсии, получили ее не все, а только те, кто имели на нее право. Пенсии индексируются в пределах прожиточного минимума для лиц, утративших трудоспособность. Объектом индексации не относятся социальные выплаты, а также дополнительная пенсия, повышение компенсационные выплаты, надбавки и другие доплаты к пенсии, которые зависят от прожиточного минимума. У выпадку, когда пенсия збільшується той месяц, когда підвищення відбулось считается базовым. При подрахунках индексации, у такому выпадку индексация, а простейшая доплата за месяц подвышения не нараховывается. Пенсия работающих пенсионеров индексируется в размере, который с учетом оплаты труда не превышает прожиточного минимума для трудоспособного лица на основании справки предприятия или учреждения, где работает пенсионер и с учетом установленных базовых месяцев в случае повышения размера пенсии. справці указывается размер оплати труда пенсионера, проиндексированная проіндексірована сумма і сума індексації. Якщо пенсіонер зареєстрований як підприємець та отримує прибуток, то у такому випадку доплат чекати марно. В этом випадку індексується його пенсія в приділах прожиточного мінімуму для ліц, утративших трудоспособності. Аби отримувати гроші індексації, пенсіонерам не потрібно писати додаткові заяви. Достатньо аби в електронну базу клієнта пенсійного фонду. Зміни про статус людини вносилися своєчасно. Отже, якщо ви повідомили спеціалістів пенсійного фонду про своє працевлаштування чи звільнення вчасно, то сума буде нараховано автоматично за наступними прикладами індексації. Приміру пенсіонер отримує пенсію в розмірі 1506 гривень. В эти 1506 гривен входит основной размер пенсии, который составляет 1288 гривен, рассчитанный из стажа и заработной платы. Доплата за сверхнормативный стаж 151 гривна 84 копейки и надбавочка «Дети войны». В сумме это составляет 1506 гривен 39 копеек. Данная пенсия не является объектом индексации. Последнее повышение было в декабре 2013 года. Соответственно, в мае такому пенсионеру пошла индексация в сумме 28 гривен 47 копеек. Если же пенсия зависит от прожиточного минимума, как, например, следующий. Основная пенсия... Рассчитанная из стажа и заработка составляет 696 гривен. То есть это меньше, чем установленный прожиточный минимум на сегодняшний день для нетрудоспособных граждан. К основной пенсии идет доплата до прожиточного минимума 252 гривны 74 копейки. И в сумме составляет 949 гривен. Это прожиточный минимум на сегодняшний день для нетрудоспособных граждан. То есть пенсия дотягивается до прожиточного минимума. И потом идет сверхпрожиточного минимума доплата за сверхнормативный стаж в сумме 118 гривен 36 копеек. Получается пенсия к выплате 1067 гривен. Поскольку есть в состав этой пенсионной выплаты входит доплата за до прожиточного минимума, она не является объектом индексации, соответственно в мае индексироваться она не будет.